Вы тоже это слышите? Пойдем, Тим. Быстрее. Давайте залезем на дерево. Пойдем. Не плачь, Тим. Все нормально. Не хочу, не буду. Давай, давай, давай. Я не забирайся. Деревья. Давай. А я вот не понимаю, чем они тебе не угодили. Ага, повисела бы ты на нем. Глядите, вон бронтозавры, то есть эти брахиозавры. Они поют. Чудовище, Лекс, а обычные животные. Эти травоядные. Значит, они вегетарианцы. Но для тебя они сделают исключение. Тим. Других я ненавижу. Хищники не виноваты. Что они хищники? Что вы с Элли будете делать, если вам больше не придется откапывать их кости? Даже не знаю. Думаю, нам тоже придется эволюционировать. Как бы ты слепого динозавра назвал? Не знаю, у тебя есть какие-нибудь идеи? Может, слепозавр? А его собаку как назовешь? Не представляю. Может, слепозавр Рекс? Алан? Да. Вдруг тот динозавр вернется, когда мы все заснем? Ну, я спать не буду. Всю ночь? Всю ночь.